Короче, вот смотри. Ну, вот такой вот спуск. Там, Ну, да. в принципе, ничего. На Шелудивой, да, хуже эти подъемы. Ну, вниз. Да нормально тут. Да? Да, Лень, тут ничего такого нет, блядь. Ажиотажа больше. Ну реально, да? Подождем, выйдем. Легко. Просто по следам тут на шоссейной резине заезжал. Ну, вот там сверху. А еще там еще тормозну посмотри. Саня потом на багажнике довезем. Ну а что, пусть на бампер оба станут. А у тебя там неудобно сейчас на багажнике. Ну за багажник-то держишься. Камни торчат, там пипец. Вон машина едет. Ой, ё-моё. Саня, передай по рации. Саня, тут Гранд Витара едет, обычная, гражданская. Наверное, не взял. Не-а, не заедет. Фух. Ну, АТшки. Как у Никанора. А у нас получается круче, чем у Никанора? Ну, это ж типа для грязи, а там типа для всего. Дождь уже закончился, Ну, по-моему. мы поэтому быстро посмотрим. Вот тут участок самый такой. И разгон не возьмешь. А вот Ой, недельку себе переезжать. здесь голова ударилась. Нет, это я мою батарейку потекала.
принципе, все. Больше ничего такого нет. Вон Санин дедушка. О, папа. Идет, да. Да. Это туда надо залезать? Да. Нет. Пипец. Это будешь? Вот ты звонкая. Держитесь крепко. Нет, какая какая-то трава. Сейчас задавим. Через окна вообще-то слышно. Ну что? Вообще без проблем, да, зашла? Я вот именно вот из-за этого переживал, в принципе, момент. Ну, если у вас не, блядь, на опции